Рада приветствовать всех, кто зашел на мой канал. Сегодня у нас с вами тема расклада «Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит». Решила сделать два варианта. Два. Зеленый и желтый камушек. Выбирайте либо по рубашкам, либо по камушкам, либо по названиям колод Таро иллюминатов и Таро колесо года. Обратитесь к своей интуиции и выберите. Либо посмотрите оба расклада, как я всегда советую, да? Ну что ж, начнем. Всех хочу поблагодарить за лайки, за комментарии, за подписки на мои каналы, за донаты. Вам отдельное огромное спасибо, что поддерживаете мой канал таким образом. И я работаю для вас. Спасибо большое. Так, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Смотрим. Что стучится в вашу дверь, да? То есть какое событие вот-вот уже прям на днях. Что стучит в вашу дверь? Интересно. Ну, во-первых, это точно поездка в другой город, либо в другую страну, ради которого вы прямо, готовы, да, бороться, идти против всех, что называется. Также по картам показывает, для того, чтобы отправиться в эту дорогу, вам как-то в вашем обществе, где вы вращаетесь, общаетесь, нужно изменить ситуацию, либо изменить ситуацию в корне и схитрить, да, либо выставить себя жертвой, таким образом схитрить. Вот почему-то вот так. Может быть, это сказать, что это рабочий коллектив, но по этим картам не скажешь. Но в любом случае, для того, чтобы отправиться в эту дорогу, поездку, вам нужно вот пойти на какую-то хитрость. Здесь так, дорога вас здесь ждет. Это то, что стучит. Дорога за шансом, может быть, за какими-то материальными ценностями. Дорога как подарок, да, который сделает вас счастливой. Однозначно здесь так. Гремит. Давайте посмотрим, что гремит. То есть то, что вас будет тревожить, девочки, в ближайшее время. Ага, взаимоотношения с неким мужчиной. Король кубков у меня тут вышел. Я бы сказала, и взаимоотношения некого короля кубков и королевы мечей. Это они в связке, это они в привязке, да? Король кубков где-то на отдалении, королева мечей, может быть, и рядом с вами, может быть, тоже где-то там. Изменение взаимоотношений в этой паре. Может быть, вы королева мечей, может быть, кто-то рядом с вами, но в любом случае, как поставлена точка, отношения, в которых была привязанность, разочарование. Здесь идет разочарование и отказ от, может быть, даже семейных взаимоотношений. Ну, это то, что вас будет тревожить, да, вот ситуация такая. Либо вы с кем-то там расстанетесь, или уже расстались, либо какая-то пара распадется. Так, на пороге стоит, смотрим, что на пороге стоит. Угу. Снова какая-то дальняя дорога, дальняя поездка. Обсуждение, очень много обсуждения по этому поводу. Разговоры. Спорные какие-то конфликтные ситуации с тем, кто рядом, с тем, кто близок, да, так или иначе. Расставление всех тут точек над «и». Здесь может быть, кстати, дорога в суд, да, для решения спорных там вопросов и так далее. Также здесь может быть дорога в любые правоохранительные органы власти, к юристам, к адвокатам и так далее.
разрешения каких-то вот спорных вопросов. Но это дальняя дорога, это дальняя поездка. И разговоры вы будете вести через женщину. И надежды на нее возлагать. Ну, вообще говорят, зря на эту женщину возлагаете надежды. Вам нужно хорошенечко подумать, продумать, и решение придет вам само, да, вот как-то придет решение. Высшие силы вам помогут. На мужчину больше возлагайте надежд. На мужчину, на которого даже не думаете сейчас и не рассчитываете. Вот он-то вам таки поможет. Здесь так. А вы возлагаете надежду на женщину. Любая поездка, может быть, это поездка, связанная с работой, да, с какими-то деловыми вопросами. Ну, в общем-то, такая здесь пришла информация. Что двери откроет? Давайте посмотрим. Какая ситуация двери откроет? Какое событие? Так. Любовное письмо, либо любовное предложение от некого императора. Это может быть ваш супруг, если вы замужем. Это может быть ваш отец, ваш дедушка, ваш начальник, да, либо чужой женатый мужчина. Но предложение носит все-таки больше любовный характер. Я здесь вижу, что вы отказываете этому человеку в его предложении. Здесь может быть просто получить любовное письмо, да, от женатого поклонника, девочки. Здесь и так может быть. Но вы понимаете, что рассчитывать на большее с этим человеком вы не можете, и вы ему отказываете. Мне здесь все-таки показывают, как склоняясь к другому королю, да, вот есть два короля. Вот все-таки есть два короля здесь. Один вам что-то предлагает, вы отказываетесь, на второго как бы надеетесь, но уже тоже есть какие-то страхи и сомнения, и не все так просто, да, как казалось, как хотелось даже, вот так я бы сказала. Ну, в общем, мне показывает ситуацию, когда вы ходите в розовых очках, обратите на это внимание. Здесь по поводу взаимоотношений с одним и со вторым у вас могут быть одеты розовые очки. Могут, конечно, показывать, что это один человек, если он женатый, да, то есть это один мужчина. Если не женатый, тогда здесь их двое. Вот четко тогда. Я имею в виду чужой женатый мужчина. Тогда здесь двое. И оба могут лить вам в ушки, да, переливать с пустого в порожнее, что-то там обещать, но не делать. Какая-то такая идет карта. Ну, давайте посмотрим, что сердце успокоит. Сердце успокоит. Какое событие успокоит ваше сердечко? Да, здесь явно любовный выбор, и это сердечко ваше тревожит. Здесь идут некие переживания за чувства, за эмоции. Я бы все-таки утверждала бы, что у меня здесь два короля, девочки. Как ни крути, у вас здесь все равно два короля. Вы на любовном выборе. И вы явно разобьете сердце одному из них и будете находиться в отношениях с другим. Как-то вот больше прилагать усилий в отношениях с другим партнером. То есть короля мечей мы отрицаем, с королем жезлов пребываем. Вот так. Опять же, да, не обязательно, что совпадет по знакам зодиака, но факт остается фактом. И тем самым ваше сердечко успокоится, когда вы определитесь. Здесь так. Спасибо, что посмотрели. Такая сегодня пришла информация. Напишите комментарии, отзывы, да, отклики, насколько сегодня о вас и с вас читали карты. Я перехожу ко второму варианту. Желтый камушек. Либо кто выбрал Таро колесо года. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Давайте посмотрим.
Думайте о себе любимом, ни о ком, ни о чем другом, больше только о себе. Итак, какое событие стучится уже в вашу дверь? Прям вот-вот, в ближайшие дни произойдет. Какое событие стучится в вашу дверь? Интересно. Есть некий мужчина. Вы меня здесь в паре все равно показывают по картам. Если это не так, тогда какая-то семейная пара, да, вас будет волновать, взаимоотношения в этой семейной паре. Ну, либо вы у меня здесь в паре. Может быть, муж-жена, может быть, просто вот, да, как бы в отношениях. Но все равно мне показывают как-то вот материальные ценности, они проходят между вами. Имеет место быть. Оглядываетесь назад, выстраиваете свои собственные баррикады, да, в отношениях с этим человеком. Но прекрасно понимаете, что все рушится. Мужчина манипулятор, мужчина не идет на уступки. И вот здесь такая ситуация, когда вы закрываетесь от этого человека. Лучше буду одна, да. Вот так как быть одной для вас сейчас это как в счастье, да, такие вот колоссальные перемены. Завершить отношения, в которых некомфортно. Отношения, которые пришли к логическому концу, к завершению. Интересно. Гремит, давайте посмотрим, что вас будет тревожить. Гремит. Сообщения, переписка, письма, какие-то бумаги, документы, связанные с королем мечей, с его видом деятельности, с работой. Переписка, заключение каких-то, может быть, договоренностей через этого человека. Человек такой, знаете ли, в определенных кругах, ну, знаменитость, давайте так говорить. Человек очень такой себя любит себя. Сильный, кстати, физически крепкий. Однозначно здесь подтянутый такой, поджарый мужчина, следит за своей фигурой. Здесь у вас могут быть какие-то рабочие такие моменты, рабочая переписка с этим человеком, вместе работать, может быть, в одном обществе как бы общаться. Либо это вообще, в принципе, член вашей семьи, да. В любом случае, мне карты показывают, у этого мужчины как будто бы как появляется новая работа, либо появляется новый какой-то проект, что-то такое, во что он будет вкладывать усилия, да. Но при этом, при всем, материальные ценности как-то вот к вам приходят. Мужчина что-то делает, мужчина старается, есть разочарование в его жизни в этом вопросе. Но так или иначе, мужчина, который прилагает усилия, может быть, здесь, знаете ли, как физический труд с его стороны в вашу сторону. И тем самым укрепляются взаимоотношения. Материальные ценности как-то к вам идут, так или иначе. Ну, вас вот эта вот ситуация будет тревожить. Скорее всего, обновление какого-то на его работе. Тут что-то новое, новая работа, новый проект, то, во что он начнет вкладывать, больше сил, усилий, да, чем он будет здесь заниматься. Это может быть сын, это может быть ваш любимый человек, это может быть кто угодно. Любой член вашей семьи, но вы этого человека воспринимаете как своя семья, да, вот мне вот так показывают карты. Так, смотрим дальше. На пороге стоит
Какое событие на пороге стоит? Какой-то долгожданный успех. Опять же, я бы все-таки говорила, король мечей, император – это один и тот же мужчина. Может быть, ваш отец, да? Может быть, это ваш супруг, а та ситуация расставания с кем-то, может быть, с любовником, а может быть, расклад общий, да, поэтому я просто даю подсказки такие. Ситуация может касаться вообще расставания какой-то пары рядом с вами, да, а не вас конкретно. В общем, у всех по-разному. Но вы меня услышьте, услышьте. На пороге стоит. Ну, кто бы тот ни был, некий император, да, мужчина, кем бы он вам тут не доводился, как будто бы узнать, как будто бы как увидеть. Слухи дошли, да, о человеке, который все-таки изменяет. Изменяет в отношениях, да, не совсем честный в отношениях. Вот здесь вот так вот. Вот как будто как ситуация вскрылась, раскрылась. Узнали, догадались, да, увидели, услышали, прочитали. Ну, вот как-то так здесь, девочки. Опять же, да, очень похоже на стучит и на пороге стоит, да, вот эти вот две ситуации очень похожи. Все же. Так, дверь откроет, давайте посмотрим. Может быть, здесь все речь идет об одном человеке. У всех по-разному. У кого-то о разных мужчинах. Дверь откроет. Что дверь откроет? Какое событие дверь откроет? Это болезненные перемены входят в вашу жизнь. И от этого есть такое ощущение дискомфорта, да, так или иначе. Все меняется, причем достаточно как-то быстро события могут сменять одно другим. И из-за этого такая немножечко, может быть, еще и растерянность. Как быть, что делать. Но что бы это ни было, после какого-то праздника, вот смотрите, да, дверь откроет. Может быть, это праздник, может быть, какое-то застолье, может быть, вы просто с кем-то из своих близких, родных отправитесь, не знаю, там в кафе чашечку кофе попить, да, у всех по-разному. Но там будут все равно подниматься какие-то вот тосты, да, говорить тост, да, поднимать бокалы и произносить тосты, это будет вот здесь вот так. Причем они могут быть в вашу честь, вот еще вот так, как подсказочка идет. И при этом при всем произойдет взаимодействие у вас, скорее всего, с королевой мечей. Либо это вы сами, да, и тогда с кем-то, ну, все равно женщина младше вас по возрасту, как договоренности материального характера. О работе. Вот здесь какая-то работа, какое-то движение, дело, которое приносит доход. Здесь об этом идет речь. И этим вы будете заниматься. И вы будете понимать, что это перевернет всю вашу вот жизнь до этих пор, да, вот какие-то кардинальные перемены внесет в нее вот. И это настолько для вас предложение неожиданно о сотрудничестве, что вы прям, ну, в растерянности, я бы так сказала. Так, сердце успокоит. Давайте посмотрим, какое событие сердце успокоит. Так, деньги, о которых думаете. Деньги из, то ли с источник вот женщины, да, вот принадлежащей вашей семье, я бы все-таки говорила. Деньги, которые к вам придут. Деньги, которые не то, что нужны. Ну, конечно, нужны, да, но факт в том, что вы о них думаете. Вот какая-то определенная сумма денег, которую вы думаете, размышляете, может быть, пока не знаете, как они к вам придут, каким образом, да.
как вы их получите, но факт остается фактом. Вы получаете какие-то деньги, но не просто так от этой женщины, а за свои какие-то определенные навыки, за свою какую-то работу, что-то сделано, да, и денежка к вам приходит. И это для вас такая приятная новость. Также мне показывают карты. Ну-ка, сейчас я уточню. Какие-то две дороги, приятные дороги. Опять-таки почувствовать себя либо любимой, желанной, нужной, да, для кого-то это может быть дороги, связанные с любовными какими-то моментами, две дороги, да. Для кого-то это может быть просто родственные души, да, встретились. То есть это здесь может быть и дорога из женщины, например, из вашей семьи, общение такое довольно-таки приятного характера. Там, где есть взаимосвязь, да, когда людям хорошо вместе. Здесь вот так. Ну, вот так. Такая пришла информация, вот этим ваше сердечко успокоится. Опять же, да, расклад такой на ближайшие события. Ну, максимум 10 дней, не больше. Я, конечно же, всем желаю счастья, всех благ, чтобы все мои хорошие предсказания сбылись, а плохие обошли вас стороной. И до новых встреч на моих каналах. Не прощаюсь с вами. Пока-пока.